дивное, диво дивное. Люблю драйв, как там пел доктор Албан, it's my life. 400 коней ждут меня под капотом, 400 коней ждут меня и бьют копытом. Вот экземпляр, каких в районе нету в принципе. И типа на таком, но только желтом раньше ездил принц. Да понедельник. О, блядь. Нормально. Девка, что ли, за рулем? Для тех, кто вырвался из пробки, засвещается. Да, мы сегодня порадуем вас, друзья. Если вы в пробках простаиваете или вообще вот у кого-то плохое настроение. Тогда смысл им, понимаешь, они-то это понимают. Значит, надо и там строить. Ой, смотри, что делать. Что это с ним? Ты смотри, что делать. А что это его так закрутило-то? Он обогнал, потом его вот так вот давай кидать. Смотри, и уехал. Гаишник остановил, а он поехал. А может не может он остановиться? Все, поехал.
Все, заснул.